Проверяем кабель DisplayPort Hama 8K Ultra HD на предмет соединения прозвонки 20 пина. Значит, смотрим. 20 пин — это пин самый ближний со стороны скоса. За ним идет 18. Значит, сначала попробуем прозвонить 18. Он должен прозваниваться, он соединяется напрямую. Так, соскочило. Так, 18. 18. Смотрим на экранчик. Прозванивается, все правильно. Теперь соединяем 20. Это самый ближний со стороны скоса. Поставили. Здесь то же самое. Ставим. Нет, не прозванивается. Значит, все хорошо.